Я, дорогие, хочу сегодня с вами, наверное, так сказать, продолжить, что ли, в общем, продолжить то размышление о Слове, которое вытекает из прошлого воскресенья. Я говорил о пути, да, к совершенству, то есть о вызове, который прозвучал к молодому человеку, богатому молодому человеку, да. Вот, то есть, и путь, как бы, Господь показал путь совершенства, да, который буквально был разложен, то есть, в Его словах. И знаете, важная такая деталь, да, о которой я говорил в то воскресенье, что цель этого пути это не умение делать дела Божьи, а жить как человек Божий. Аминь. Потому что, да, научиться можно всему, но не быть. Понимаете? Но не быть этим человеком, да? Можно научиться преподавать, но не быть преподавателем. Понимаете? Можно научиться ходить на лыжах, но не быть лыжником. Можно научиться бремчать на гитаре, но не быть музыкантом. То есть разные моменты такие, да? Поэтому нам также нужно, то есть путь, который показывает Иисус, то есть это умение, где мы приобретаем умение жить как человек Божий. Жить. Это, знаете, я бы так сказал, то есть, если рассматривать с этим юношей, да, который описан в книге Марка, вот, да, в Евангелии, 10 главу мы читали, то есть юноша, то есть, который уповал на богатство свое, да, то есть, то нам нужно уповать на Бога, то есть, человек, который живет как человек Божий, это человек, который уповает на Бога, его держит только Бог. Аминь. И вот здесь, конечно же, нужно измениться. То есть вот в этом следовании, к которому пригласил юношу, да, Христос, нужно измениться. То есть, чтобы следовать за Ним, быть как Он, приобрести Его характер. То есть это вот все вот это в этом пути. Оно вроде бы как бы и не видно на первый взгляд, когда тебя приглашают, да? Но ты приобретаешь качества, по сути, которые имеет Христос. Вот представьте, когда Христос приглашает тебя в свое служение, да, Он не просто приглашает тебя, там, например, шей для меня палатки, чтобы я имел деньги или еще что-то. Он буквально тебе говорит: идем за мной, потому что я иду. Он не стоял, понимаете, не сидел, и не было у него ни дворца, ни храма своего. Он ходил. То есть это, естественно, когда ты идешь за Христом, ты приобретаешь те же качества, потому что ты идешь за Ним. Аминь. Его характер. То есть и в сути своей, знаете, если посмотреть на вот этот путь, который Иисус показывает, мы понимаем, что это не широкий путь. Это очень узкий путь. Поэтому многие его не выбирают. Многие его не выбирают. И знаете, причина, по которой его многие не выбирают, то есть это то, что он не виден. А не виден тем, кто, в первую очередь, кто не может вместить самого Христа. Не вмещая Христа, для тебя этот путь вообще просто закрыт. Поэтому ты бы хотел, чтобы человек пошел этим путем. Когда ты особенно кому-то свидетельствуешь о Боге, ты бы хотел, но ему не открыто. И он не идет. Понимаете? А нам бы очень хотелось. Поэтому эти люди, конечно же, им закрыт этот путь, то есть, потому что им не открылось еще. И, конечно, одни не видят этот путь, потому что он невидим, да, для них. Другие вообще просто не могут его выбрать, как вот этот юноша, потому что он труден для них. Они еще богаты. Еще богаты. Не Христа надо, а они еще богаты или хотят обогатиться. Поэтому, естественно, как бы этим людям трудно, как Иисус говорит, трудно богатому войти в Царство Божие. Да? Но вызов, который, вот о чем я говорил в прошлое воскресенье, он по-прежнему звучит: следуй за мной, то есть, да, бери крест, и будет тебе сокровище где? На небесах. Да? И поэтому, знаете, что я вижу? Только так можно приобрести черты Христа. И только так можно уподобиться Ему. То есть иметь Его характер. Как-то апостол Павел писал такие слова верующим галатам. Давайте я открою. Галатам 4:19, если у вас есть Библия. Откройте со мной. Книга Галатам 4:19.
И, значит, написано: «Дети мои, для которых я снова в муках рождения, доколе не изобразится в вас Христос». То есть смысл того, о чем говорит Павел, он говорит, он пишет верующим галатам, говорит: «Я страдаю ради вас, как мать страдает, рождая дитя», да? Для чего? Пока вы не уподобитесь Христу. Суть такова, что он буквально заявляет: «Я готов страдать, как страдает мать». Вот вы видали когда-нибудь мать, которая не хочет, чтобы дитя родилось во время родов? Ну, понятно, что как бы есть, да? И они потом отказываются от детей. Но мы же все понимаем, что нет же матери, которая говорит: «Я не буду рожать». Схватки пошли: «Да я все равно не буду рожать». Ну, они же пошли уже, все, слава Богу, Бог так устроил, что все должно логически закончиться-то правильно. Поэтому, как бы ты что не хотел, да, ты все равно родишь, в смысле, женщина. Поэтому и Павел говорит: я буду рожать, почему? В смысле, я как страдаю, как рожая, чтобы вы уподобились Христу. Я готов страдать. И я думаю, Бог дал важное понимание апостолу Павлу, что лучше пострадать, чтобы родился новый человек, чем остаться нам ветхими и умереть в своей ветхости. Понимаете, это важная такая черта. Я думаю, что это и есть тоже часть характера Божьего, который проявляется в Павле, что довести до конца. Страдаешь, но ради того, чтобы изобразился в вас Христос. Аминь. Поэтому верующему, дорогие, верующему, нужно уподобиться Христу. Нужно, чтобы этот новый человек, он возрастал внутри нас. То есть он однажды родился, да, и возрастал. И нам, конечно же, верующим, нужно приобретать характер нашего Господа. И поэтому, когда Иисус приглашает в служение этого молодого юношу за собой, то есть в смысле в свою миссию, да, Он буквально ему говорит: это путь, по которому ты будешь совершенствоваться, но это совершенство, оно будет от меня. То есть это через Христа в нашу жизнь приходит. Ты не можешь выбрать другой путь для совершенствования. Только в Нем. Только в Нем. И вот давайте сейчас, я хочу сегодня говорить о характере, который мы имеем в Иисусе Христе, да? Какой характер мы можем увидеть у самого Христа? У самого Христа. Откройте со мной, пожалуйста, книгу, это вот ключевое местописание будет, книгу Евреям, послание, к евреям, написано святого апостола Павла. Итак, написано с 1 стиха, мы прочитаем 1 глава, с 1 по 3. «Бог, многократно и многообразно говоривший издревле отцам в пророках, в последние дни сии говорил нам в Сыне, которого поставил наследником всего, через которого и веки сотворил». И вот 3 стих. «Сей, будучи сияние славы и образ ипостаси Его, и держа все словом силы своей, совершил с собой очищение грехов наших, воссел одесную престола величия на высоте». На высоте. Итак, Писание говорит, что вот этот Иисус Христос, да, Сын Божий, написано, будучи сиянием славы и образ ипостаси Его. То есть автор этого послания говорит, что во Христе, дорогие, открылся для нас, открылся образ ипостаси, точное, то есть что значит точное подобие, сущность Бога раскрылась, да, через Иисуса Христа, образ ипостаси Его, то есть открылся Его, буквально Его характер, сущность человека, да, это твой характер, то есть то, как ты живешь, реагируешь, проходишь какие-то ситуации, преодолеваешь какие-то обстоятельства, твой характер, это твоя суть. Аминь. Поэтому автор говорит в этих стихах, что Иисус всегда проявляет Божий характер. Это было, когда Он жил среди людей. Это есть сегодня, когда мы читаем Писание, когда мы сами лично переживаем его в своих отношениях, да, всегда проявляет Божий характер. Он и думал, и говорил, как Бог. Как Бог. Конечно, знаете, будут люди, которые, возможно, скажут: ну как нам иметь Божий характер? Это же Иисус, Он же Бог. Поэтому Он так легко проходил какие-то моменты, да? Так было все просто в Его жизни. Захотел поесть, поели. Понимаете,
Понимаете, то есть, ну, это же Бог. Или другие, знаете, такие моменты поднимаются. Ну, разве Иисус сталкивался с тем, с чем сталкиваюсь я? Платил ли Он ипотеку? И все такие подумали, у кого ипотека. Да. Столько лет. Да? Или, например, а что Иисус работу терял? Что Он знает, что такое потерять работу и остаться вот без, как говорится, обеспечения? Или что у него долги были? Зарплату не выплачивали долгое время, например, да? Да, то есть, и вот, знаете, вот такие моменты могут подниматься, то есть, ну он же Бог, он же там, знаете, у нас иногда, кстати, бывает такое, как, знаете, люди в мире, там ходишь, там одуванчики собираешь, там цветочки нюхаешь, а святошек какой-то там, что-то ходит там, блаженный, да. Да, то есть, понимаете, вот такие вот у нас мысли. То есть, и значит, раз святоша, значит, вообще от жизни далекий, он вообще не переживает эти вещи. Сидит там, наверное, себе там свитки перебирает всю жизнь, как бы, что он в жизни-то и не нюхал, не знает ничего. Да, или упал там, знаете, с неба 30 лет уже, как бы, что он тут в жизни-то видел, да? Но интересно, что Библия показывает нам, что Иисус, конечно же, Господь, Он Сын Божий, да? Но Библия нам показывает Его еще и человеком. То есть 100%, да, как говорят Бог, и 100% человек. Человек, который жил среди людей, испытывал все то же самое, что испытывали другие люди. Усталость, как думаете, испытывал? Конечно. Усталость, да. Я думаю, что... Я не думаю, ну, в смысле, даже так скажу, я не думаю, что он, проходя, например, из Иудеи до Самарии, там, километров 30, там, знаете, радовался, прыгал, все такие уставшие, как бы, а он такой веселый. Не устает вообще. Да нет, конечно, уже уставал, да. Испытания проходил. Вот мы в начале служения вспоминали искушение в пустыне, да, 40 дней, когда он постился. Были испытания? Да, были испытания, искушения были. Трудности были? Да, были и трудности. Вспомните, когда голову отсекли Иоанну, Ирод. Что Иисус сделал? Он понял, что сейчас и его тут раньше времени, понимаете, и он ушел. Туда, ну, в другие места ушел. Потому что трудности, они были. То есть он с ними встречался. И голод он проходил, мы уже говорили, да. И проходя все это, дорогие, знаете, что интересно? Проходя все это, Иисус продолжал проявлять Божий характер. Божий характер. Это нелегко. В трудностях всегда проявлять Божий характер. Вспомните, когда кто-то из вас заболел, да что, далеко ходить, коронавирус, когда он пришел в вашу жизнь, возможно, в вашей жизни поднимались мысли. Все. Было у кого-то? Кто проходил тяжело коронавирус? Все легко прошли? Молодцы, вообще, просто я поражаюсь. Да, вы просто сильнее всех, кого я видел вообще в жизни. Да, но 2 человека проходили. Вы знаете, я с одним пастором разговаривал, он говорит, я лежал в палате на ИВЛ. И он говорит, я всегда проповедовал о вере, о всех делах, но когда, говорит, одного справа унесли, другого принесли, другого слева унесли, в смысле все уже унесли. Он говорит, я тогда очень о многих вещах передумал в своей жизни. Понимаете, то есть трудности, вот эти сложности, они приходят в нашу жизнь, но, знаете, Иисус, интересно, Он продолжал проявлять Божий характер. И, знаете, интересно, что если это получалось у Него в земной жизни, я думаю, для нас это вдохновение и ободрение, что может получиться и у нас. Поэтому, когда Иисус говорит, трудно богатому войти в Царство Божие, это не значит, что невозможно, я говорил, да? Это значит, что есть путь, по которому это может быть, прийти в нашу жизнь. И Евреям 2 глава, давайте откроем, с 17 стиха прочитаем, по 18. Написано, «Посему Он должен был во всем уподобиться братьям, чтобы быть милостивым и верным первосвященником перед Богом для умилостивления за грехи народа. Ибо как сам Он претерпел
быв искушен, то может и искушаемым помочь. И да, Писание говорит, что посему он должен был во всем уподобиться братьям. То есть он стать должен был по всему как человек. То есть для чего? Чтобы понимать, то есть он, смотрите, Писание говорит о том, что он должен быть верным первосвященником перед Богом для умилостивления за грехи народа. То есть, чтобы умилостивить Бога, но и сам он должен пережить все то, что переживает человек, чтобы понимать. Понимаете? Понимать это. Ибо как сам он претерпел, быв искушен, то может и искушаемым помочь. Итак, он жил, как все люди того времени. Как все. Переживал ровно все то, что переживали все те же самые люди. Писание говорит, уподобиться во всем. Поэтому я не могу сегодня сказать, Бог, то, что в чем нахожусь я, в этом ты не находился. Находился. И находился даже больше. И если, смотрите, если ты иногда только чувствуешь, что ты умираешь, то он умирал реально. Вы видите разницу? Сколько раз в вашу жизнь приходили обстоятельства, когда ты чувствуешь, что ты умираешь? А он это сделал реально. Поэтому он знает вообще все, в чем мы живем. Знает все наши обстоятельства. Если открыть Евреям 4 главу, 15 стих, мы прочитаем такие слова. «Ибо мы имеем не такого первосвященника, который не может сострадать нам в немощах наших, но который, подобно нам, искушен во всем, кроме греха». Кроме греха. И здесь написано, смотрите, что Он, Иисус, был искушен во всем, как и любой другой человек. Но суть такова, что во всех искушениях Он не согрешил. Вот во что упирается человек, когда искушаем. Он может согрешить. Может согрешить. Но Иисус был искушен во всем и не согрешил. И, дорогие, все живущие по плоти, все живущие, то есть во плоти, даже я так лучше скажу, не по плоти, а во плоти, переживают одни и те же искушения. То есть это желание что-то иметь. Было такое? Да, или желание избежать каких-то трудностей, каких-то ситуаций. Было такое? Да и сейчас, да, до сих пор. Господи, не введи нас в эти обстоятельства, да? Но Иисус во всем этом, дорогие, сохранял Божий характер. И вспомните слова, когда в Гефсимании, то есть, да, не моя воля, но твоя да будет. Это вообще пик, понимаете, человека, который доверился Богу во всем. Во всем. И, знаете, конечно, нам иногда-то и непонятно, что дальше будет. И нам надо довериться. А Иисус знал, что будет в тот момент. Поэтому, конечно, когда Он жил среди людей своего времени, да, все-таки одно отличие от людей-то и было. Одно отличие. Ну, что Он сын и Бог. Он не грешил. Да, Он не грешил, конечно. Одно отличие было, и знаете, это отличие в том, что Он был рожден от Духа Святого. Это то, что не имел ни один в Его время. Ни один человек не имел этого. Но знаете, что самое интересное? Мы сегодня рождены от Духа, верующие в Него. Понимаете? То есть у нас с Ним нет отличия. У них с ними было. Интересно? Да, и все верующие, дорогие, они, дорогие, те, кто, конечно, верят в Господа Иисуса Христа как своего Спасителя, они все рождаются от Духа. И Писание говорит, рожденный от Духа есть Дух. Поэтому человек нерожденный, он не способен победить греховное влияние в своей жизни. Человек, нерожденный от Духа, он не способен противиться того, что его затягивает в этот грех. Человек не спасенный, он не способен, в смысле нерожденный, да, от Духа, он не способен возродиться к новой жизни. Это все равно, что, знаете, когда вот птица, вы видели, как птицы летают? Все видели? Но когда птицы перебили крыло, она просто болтается, она пытается трепыхаться на земле, но она не может
взлететь. Почему? Ей нужен процесс исцеления, и только потом она взлетает, да? И вот, знаете, вот мы, по сути, тоже, мы, знаете, как птицы, которым, как Иисус однажды сказал, я хотел бы их исцелить, но они не захотели. И вот человек, рожденный от Духа, это подобно человеку, который исцелен Богом, для того, чтобы начать летать. И вот этот Дух Святой, смотрите, именно Он возрождает верующих в новой жизни. И именно Он преображает их жизнь. Мы недавно тут молились и вспоминали вот это местописание, да, что от славы в славу, как от Господня Духа, то есть посредством Святого Духа, люди меняются в что? В кого? В образ Христа. От славы в славу. То есть это происходит, то есть преображение от Духа Святого. И если у Иисуса получилось, дорогие, с Духом Святым, то и у нас, имеющих Духа Святого, получится. Аминь. Поэтому давайте еще откроем Иоанна, Евангелие от Иоанна, 14 глава. 14 глава, прочитаем с 7 по 9 стих. Написано: «Если бы вы знали Меня, то знали бы и Отца Моего, и отныне знаете Его и видели Его». Я сразу скажу, что Он говорит с учениками. Да? «Знаете Его и видели Его». Филипп сказал Ему: «Господи, покажи нам Отца, и довольно для нас». И Иисус сказал ему: «Сколько времени я с вами, и ты не знаешь Меня, Филипп? Видевший Меня, видел Отца. Как же ты говоришь: покажи нам Отца?» И давайте еще 11 стих откроем. 11 стих написано: «Верьте мне, что я в Отце, и Отец во мне. А если не так, то верьте мне по самим делам, которые делает». И вот когда люди смотрят на Иисуса и слушают Его, они могли, дорогие, видеть Бога. Представляете? «Видевший Меня, видел Отца». То есть, а как видеть? Бога, проявленного через характер Иисуса Христа. И, конечно, это видели не все. Но кто верил? Кто верил, что Иисус – это Сын Божий, они могли видеть. Они могли видеть. И я думаю, что вот когда юноша столкнулся с Иисусом, то есть вот в том вот диалоге, который мы читали в Марка, да, как не наследовать царство вечное, да, жизнь вечную. Я думаю, это и есть путь, о чем говорил Иисус, где ты, отпуская то, что тебя держит, ты идешь за Христом, и ты уже не богатый молодой человек, который был здесь, когда спрашивал. Следуя за Христом, ты уже становишься последователем, учеником Его. То есть и та жизнь, она уже в прошлом, она уже не держит тебя, да? То есть это путь, от которого человеку, естественно, нужно отказаться. И вот слава Божия, да, в нас, слава Божья в нас, мы тоже как-то размышляли на эту тему, это когда мы проявляем характер Иисуса и даем возможность людям увидеть через нас Бога. В человеке проявилась слава не человеческая, но Божья. Но Божья. И, к сожалению, не всегда среди верующих можно увидеть характер Христов. Иногда мы видим какие-то проявления, я бы даже так сказал, более прежней жизни, такой ветхой, знаете, как ведет себя мир. Это зависть, гнев, там, какие-то обиды, предательство, злость. И пусть Господь сохранит нас от всего этого, да. Вы знаете, в Писании есть, в Деяниях где-то там, в общем, как в Антиохии, значит, первый раз назвали людей христианами, учеников, помните? Было такое, там стих такой был. И знаете, эти вот люди, христиане, они названы были в честь того, что они были именно учениками, конечно, каких-то апостолов, каких-то служителей, да, но учения Христова, то есть они в учении Христова пребывали. То есть и они были названы так не потому, что люди видели в них Христа, а в насмешку. В насмешку, что да, это те вот, которые назаряне, христиане, иродиане, понимаете? То есть это
это те, которые вот ходят за кем-то там, за тем. То есть и в этом люди не видели в них именно учеников, в смысле самого Христа, как, знаете, как нечто такое, что, чем было бы гордиться. Но знаете, интересно, что предание, то есть и вот история говорит о том, что люди уже во II веке, они приняли вот это название как честь для себя. Что они действительно могут быть носителями образа, я так скажу, ипостаси Его. Поэтому мы видим не шикарные жизни служителей и учеников Иисуса Христа, а люди, которые в вере своей готовы были умереть ради Евангелия и Христа. Понимаете? Какая разница? То есть, и поэтому они хотели быть похожими на Христа. Это, по-моему, в II веке они приняли этот вот, как честь вот этот образ. И смотрите, уже 2000 лет мы, христиане, да, мы представляем на земле кого? Иисуса. Мы собираемся ради Него, живем, должны жить ради Него. В церковь приходим ради Него. Понимаете, вообще все должно быть ради Него, ради Него. Представители Иисуса. Мы не представляем себя, когда приходим в церковь. Мы часть Его тела. Это совершенно другие вещи. Кто-то хочет представлять себя, поэтому он пытается отделить себя от этого. Да? Но мы часть Его тела. И что должны увидеть в нас люди? Конечно же, Христа. Конечно же, Христа. То есть суть такова, что мы живем, говорим, да, или делаем что-то. Все это должно свидетельствовать о Христе. Поэтому Писание говорит, служишь ли, служи по силе, которую Бог дает. Говоришь ли, говори, как слова Божии. У нас не всегда это получается. Но должно быть так. Должно быть так. Знаете, я до уверования, я почти 30 лет жил и думал, как грешный человек. Мне сейчас не 60. Понимаете, мне гораздо меньше. Я в вере буквально, может быть, там лет 17-18, да? Но смысл, смотрите, но почти 30 лет я был как грешный человек. Оставила ли на мне эта жизнь отпечаток какой-то? Она оставляет вот эти какие-то вещи, знаете, которые где-то глубоко, они как-то просто скрылись внутри, внедрились, как-то, знаете, укоренились. То есть, и Бог, Он внутри нас рождает совершенно нового человека, но вот то прежнее, знаете, оно просто существует, где-то оно есть. Что-то избавился я от чего-то, а что-то еще есть. И знаете, что интересно? 30 лет, то есть это большой такой период жизни моей, гораздо больше, чем сегодня во Христе, но это отражается до сих пор сегодня в моей жизни. Вы и сами, наверное, понимаете, как это отражается где-то и в вашей жизни, да, все эти вещи. Но смотрите, Бог пришел в мою жизнь, как и в вашу пришел, и сегодня эта жизнь, она преображается для Него. Она преображается для Него, то есть, и это не быстро, потому что это путь, на котором Иисус и говорит, чтобы идти за мной, раздай все, откажись от всего и иди. И вот этот путь, знаете, на который, чтобы встать, тебе нужно от чего-то отказываться. Здесь отказался, тут отказался, еще что-то отказался, понимаете? Вот это свое, оно глубоко сидит, оно оставило сильный отпечаток в нашей жизни. Но от этого нужно отказаться, потому что это путь. И Иоанна 8:32 Иисус говорит, познаете истину, она освободит. И вы знаете, я вот думаю, когда вы юноша, если смотря на Христа, если бы он увидел, кто это, я бы думаю, может быть, так и произошло в будущем. Он понял, с кем он разговаривал, да? Ну, я не знаю. Но если бы тогда он увидел, кто перед ним, тогда бы этот путь был бы другим. Не то, как он там себе придумал, да, а то, какой Христос ему показал. И поэтому, знаете,
как апостол Павел говорит, я вообще все свои преимущества оставил ради превосходства познания Христа. Вот он узнал его, на пути встретился, и он говорит, я уже теперь готов от всего отказаться ради того, чтобы еще больше его узнать. Но это происходит, дорогие, на пути. На пути. Вот Иисус, был такой случай, он пришел в одно место и говорит парню одному, следуй за мной. А тот ему говорит, ну можно я похороню сначала отца своего, а потом пойду за тобой. И вот просто представьте эту ситуацию. Иисус говорит, ну конечно, да, надо похоронить, я подожду тебя здесь. Сколько твой отец еще живой? Да, ему всего лишь 50. Ну сколько ты хочешь, чтобы я лет 30 я подождал? 40? Нет, Иисус говорит, пускай мертвые хоронят своих мертвецов. Пускай те, кто привязаны к наследству, они этим занимаются. Ты должен отпустить это. Почему? Потому что твой путь, он со мной. Когда ты пойдешь со мной, тогда ты научишься от меня. Возьмешь иго мое, которое легко. Помните, мы говорили? Ты будешь со мной и будешь учиться со мной. Ты будешь таким, как я. Ты не будешь таким, как они. Знаете, что я одну вещь вижу, когда я думаю о характере. Характер – это не дар. Вам никто не подарит характер. Даже Господь не подарит. Характер в общем-то, я так скажу, вы никогда не изменитесь, то есть вы не будете никогда иметь образ Христа, если не подчините себя тому, что сказал в вашу жизнь Христос. Если не подчините себя Слову. Вот то есть пока не решите исполнять написанное, не будут изменения. Бог может преобразить твою жизнь. Преобразить твою жизнь. Но характер ты приобретешь сам и с Ним. Понимаете? Поэтому Бог обязательно произведет всякие перемены, если ты сам лично возьмешь ответственность за свой характер. Поэтому это важно нам понимать. Характер – это не дар. Это не дар. Павел говорит, я все оставил сам. Не Бог за меня оставил. Не Бог мне выключил память, что ты имел какие-то достоинства, достижения, знаете. Некоторым так проще. Сотрите мне память, то есть и нарисуйте новую, тогда я смогу. Я как-то разговаривал недавно с одним человеком, я говорю, то, что ты делаешь, это неправильно. А он мне говорит, это не грех, это нормально. То есть, и знаете, и он так яростно защищает это. Я понимаю, говорю, что это не грех, но это то, что держит тебя. Но он этого не видит. Он этого не видит. То есть поэтому, но Павел говорит, а я отказался ради превосходства познания Христа от всего того, что меня могло бы держать. Поэтому, дорогие, уступать, ломаться внутри трудно, но необходимо. Если ты не желаешь показать людям Христа через свой характер, значит, ты еще живешь для себя. Я думаю, Писание, оно буквально призывает нас своей жизнью привлекать людей ко Христу. Жить как Он. И привлекать своей жизнью людей ко Христу. Был такой герой один, кстати, сейчас известный такой уже стал, благодаря фильму. Фильм «По соображениям совести» называется. Был такой парень, рядовой Десмонд Дос его звали. И знаете, интересно, это Вторая мировая война была. Он пошел служить в армию, но с условием, что он не будет в руки брать оружие, потому что он верующий. Его религиозные убеждения не позволяют ему брать оружие, тем более его использовать. Поэтому он говорит, я хочу служить своей родине, поэтому я буду таскать, раненых. Он много всего пережил, еще не придя на войну. На учениях, то есть он много вытерпел, и суд над ним был, то есть и все такое. Его там всяко-разно пытались, в общем, просто буквально закрыть в тюрьме. Он все это прошел и попал на фронт, и все над ним смеялись. Все, он был просто посмешищем, то есть в своем отделении, да? Но когда он попал на фронт, в первые же дни, это, по-моему, там война там за Окинаву была, в общем, в первые дни он спас 75 своих сослуживцев. Когда все отступили, их разбили, там буквально он их ночью тягал просто,
раненый был, понимаете, 75 человек спас. Потом еще там были моменты какие-то, и его наградили, в общем-то, всякими высшими наградами. Это потом уже было. Но знаете, что произошло после того, что он сделал? Как верующий, который вот проявил просто свой характер и дошел до конца в том, за что он боролся. Приходят, это по фильму, кстати, очень видно, да? Приходят, в общем, офицеры говорят: почему вы в бой не идете? Мы, говорит, мы не пойдем, пока Десмонд за нас не помолится. Вы бы хотели быть таким человеком? Вы знаете, однажды в моей жизни был случай, когда надо мной тоже так же смеялись. Ну, не так же, нет, простите, даже не сравниваю, но смеялись. Но был такой случай, знаете, я легко это проходил, вот все эти моменты, потому что мне уже было почти 30 лет. Я знал себе цену, знаете, я знал вообще свое отношение, то есть, которое я имею ко всему, то есть я понимал, в каком мире я живу. И надо мной там посмеивались, все, ну, мне это не мешало жить. Но, знаете, однажды подошла женщина одна, и она просто втихаря просто подошла и сказала мне: помолись, пожалуйста, за меня. Потому что мне сказали, что роды будут плохими, потому что ребенок там неправильно, и все тяжело там, короче. Ну, есть женщины, вы понимаете, да, все это дело. И у нее страх. Конечно, я бы мог ей сказать: да не переживай, сейчас такое время, сейчас медицина вот так вот просто тебе все сделают, ты даже вообще не парься. Я бы ее сильно утешил. И вот она, знаете, я говорю: пойдем, мы вот так вот, знаете, вот зал торговый, вот дверь и сразу склад. Я приоткрыл дверь, мы вот так сделали шаг, я просто прикрыл дверь, и я помолился за нее. И мы ушли. У нее 3 детей сейчас. Да, я встречаю ее в городе, она до сих пор, я знаю, как она смотрит сегодня на меня, в смысле, она рада, что она знает меня, а я знаю ее. Понимаете? У нас хорошие отношения, но, дорогие, но о чем я? То есть иногда мы можем проявить характер Божий в каких-то ситуациях, чтобы кто-то мог сказать: слушай, пока не помолишься, не отстану. От тебя не отстанут. Ай, Боже, конечно, Иисус имел характер Божий, да? Мы это видим буквально, да? И также, конечно, Он имел силу Божию. Силу Божию. Мы можем сказать: ну Он же Господь, поэтому у Него так много было этого всего в жизни. Да, Он был Господь, и у Него была сила Божия. Но не Он ли сказал, что оставивший все, пойдя за мной, получит в 100 раз больше? Оставишь силу свою, на что ты там уповаешь, пойдешь за мной, силы будет в 100 раз больше в служении. Это Он сказал, дорогие. Получишь во много раз. Знаете, Павел где-то в Коринфянам, по-моему, во 2 главе, 9 глава, 2 Коринфянам, 9 глава, он пишет о том, что наш Бог, Он богатый всякую благодатью. Скажи: всякую. Он не просто в деньгах может там где-то тебя благословить. Это вообще, это самое, наверное, маленькое, что Бог может сделать для тебя. Благословить тебя деньгами. Он во всех сферах может прийти обильно. Во всех сферах. И знаете, когда Бог говорит: кто оставит все, получит в 100 раз больше, вот это больше, оно и прославит Его. Когда ты идешь уже с Его силой, уже с тем, что Он тебе дал, да, все это прославит Его. Аллилуйя. Кого свою жизнью хотел показать Иисус этому миру, дорогие? Кого? Отца. Бога. И Иоанна 12 глава, 45 стих написано: «И видящий меня видит пославшего меня». Видит пославшего меня. И нам, конечно же, нужно, дорогие, нужно же показать этому миру свою жизнь и Иисуса Христа. Да, нелегко. Да, не всегда получается. Но нам нужно, и дай нам Бог жить так, чтобы любой верующий в Бога, да, мог сказать: видящий меня видит пославшего меня Иисуса Христа.
Можете ли вы так сегодня сказать? Знаете, был пример такой. Одна история, я уже скоро закончу. Одна история. Про человека, который попал в тюрьму, я не знаю, может быть, кто-то ее слышал, про человека, который попал в тюрьму и попал за Библию во время коммунизма, то есть он сидел в тюрьме, это, говорят, где-то в Прибалтике было. В общем, ему запретили вообще в тюрьме говорить о Христе. Да, человек попался, видать, очень послушный, но все знали, за какую статью он сидит. Там, кстати, вот эти вещи быстро расходятся. Какая статья человек пришел, да, все статью знают, все, знают уже, за какой грех человек сидит, да. Вот все знали, что он сидит как христианин в тюрьме. То есть и все знали, он верующий. Но спустя 2 года, как он сидел в тюрьме, один из людей, который сидел с ним в камере, он освобождался. И перед выходом, смотрите, он спросил его: кто этот Иисус, что ты так за него терпишь все это над собой? Какой он? И верующий ответил: смотрите, Библии же нет, то есть они же в тюрьме. И верующий говорит: у меня нет Библии, чтобы показать, какой Иисус. Но скажи, что ты видел, наблюдая за мной за эти 2 года? Видел ли ты, как я поступал и вел себя? Сокамерник говорит: видел. Тогда верующий продолжил: если ты это видел, то я старался жить так, как жил Иисус. Тогда сокамерник сказал: и я хочу знать тогда его. И сокамерник покаялся перед тем, как освободиться. Покаялся. Без Библии, без учения, просто наблюдая за человеком. Понимаете? То есть это было мощное Евангелие на самом деле сегодня. Это то, что Христос, знаете, однажды сказал Филиппу: сколько времени, да, я читал вот с вами выше, сколько времени я с вами, и ты не понял меня, то есть ты не видел Отца, ты не знаешь меня. Он говорит: верь мне, что я в Отце, и Отец во мне. Если не видишь, верь мне. Если так не веришь, верь по делам моим. А у меня другой вопрос. Когда Иисус говорит Филиппу, да, сколько времени я с вами, и ты не видел? У меня такой вопрос. Филипп, а ты столько времени с Иисусом, ты вообще куда смотрел? Куда смотрел? Вы знаете, так бывает. Так бывает. Ты, вот с тобой люди бывают, ты служишь кем-то, с тобой люди служат, знаешь, и они не знают тебя. И это печаль, потому что ты хочешь сказать: а куда ты смотрел вообще все это время? В какую сторону ты смотрел? И знаете, я думаю, вот когда Иисус спрашивает: да, Филипп, столько я с тобой был, и ты не видел, и ты не понял. И у меня вот такое, знаете, такое чувство, будто Иисус к нам обращается: а вы куда вообще смотрите, если вы не видите это? И вот это очень важно, знаете, понять действительно, а куда я смотрю. Павел говорил Тимофею, знаете, Тимофей не ходил за Христом и не переживал всего того, что видел Павел. Павел говорит Тимофею: подражай мне, как я Христу. У Павла была масса переживаний в отношениях со Христом. Масса. И он говорит: подражай мне, как я Христу. Так вот, порой иногда достаточно просто смотреть на человека и понимать, да, какой он. 2 Коринфянам 4 глава, смотрите, 2 Коринфянам 4 глава, 4 стих. Для неверующих, у которых Бог века сего ослепил умы, чтобы для них не воссиял свет благовествования о славе Христа, который есть образ Бога невидимого. Вот для неверующих все понятно, Бог века всего ослепил умы. Бог века всего ослепил умы. Но мы-то видим, аминь, мы-то видим, что есть свет благовествования о славе Христа, который есть образ Бога невидимого. То есть мы видим, что Иисус Христос, Он показал Бога Отца. Бога Отца. И поэтому, конечно же, когда Иисус проповедовал, мы не видим, что весь Израиль это увидел. Но мы видим, что были те, кто это поняли.
кто шли за Ним, да? И поэтому Бога, конечно, увидеть нельзя, потому что Бог невидим. Бог невидим. Но Павел говорит, смотрите, что Его, Бога, отобразил Иисус. Его образ, Его характер. Сегодня люди и Христа не видят. Не видят? Не видят Христа. Но Его также можно отобразить. Отобразить. И христиане, дорогие, они призваны сделать это в этом мире. Каждое свое время, в своих ситуациях отображать Христа. Дома отображать. В церкви отображать. В отпуск ты приехал отображать. На работе ты надо отображать. Даже вот в очереди стоишь, надо отображать Христа. Да? Везде проявлять Божий характер. Божий характер. Я помню одну ситуацию, знаете, один пастор тоже рассказал. Он говорит, приехали мы в отпуск, сидим, значит, в одной стране, ну, там, ближние там, к западу страны, куда все ездят отдыхать. Вот. Приехал, значит, сидим, говорит, раз, напротив женщина садится, по-русски говорит. Сидит, винцо пьет, так размеренно, знаете. В ходе беседы эта женщина понимает, что они верующие. И ей так стыдно стало, потому что она тоже оказалась верующей. Она думала, приехав туда, никто не увидит, что она просто решила, как бы, да, вспомнить, да, былые дни. Понимаете? То есть, и ей стало стыдно. И вот смысл в том, что проявляй характер Христа. Вот если у тебя есть убеждение, если у тебя есть вера, живи так. Даже тогда, когда тебя никто не видит. Живи так. И если Иисус, дорогие, если Иисус жил, отражая Отца, то мы, как христиане, да, то есть те, которые должны быть похожи на Него, должны также отражать Его. Аминь. То есть и Иисуса, и Его характер. Я хочу помолиться, дорогие. Дорогой Господь, я благодарю Тебя, Боже, за то, что, Господи, мы можем действительно выбрать, Боже, для себя следовать за Тобою, Господь. Следовать за Тобою, Господи. Боже, вот в этом, Господи, в этом, когда мы уже следуем за Тобою, когда мы уже смогли, Боже, отказаться от чего-то своего, мы уже начинаем отражать этот образ, Господи. Боже, мы уже начинаем приобретать эти качества, эти черты, Господь. Поэтому я молю Тебя, Боже, чтобы каждый из нас, мы были сильны, Господь, оставить что-то свое, Господь. То, что нас держит, Господи. Кого-то, может быть, держит гнев, кого-то зависть, кого-то обиды, кого-то какое-то богатство, Господи. Мы все это можем считать, Господи, каким-то преимуществом для себя, потому что это нас хранит где-то для самого себя, Боже. Но я молю Тебя, Господи, о том, чтобы мы могли отказаться от всего этого, чтобы идти за Тобою, Господи, приобретая, Боже, образ Твой, Господь, во имя Иисуса Христа, Боже. Аллилуйя, Боже. Я верю, Господь, я верю, Боже, что когда мы следуем за Тобою, когда мы, Боже, буквально посвящаем себя Тебе, начинаем, Господи, быть послушными Твоему Слову, Господи, Боже, подчиняя, Боже, себя Слову Твоему, мы будем заинтересованы, Господи, и в воле Твоей, Господи. То, Боже, что, к чему Ты призываешь каждого из нас, Боже. Аллилуйя, Боже. Я, Боже, понимаю, что человеку трудно думать о воле Твоей, когда он даже не отказался от своего, Господь. Поэтому я молю Тебя, научи нас, Господи, отпускать свое ради Тебя, Господь. Ради Тебя, чтобы, Господи, мы были способны не просто явить характер Божий, но и сотворить, Боже Отец, дела Твои во имя Иисуса Христа. Поэтому благослови нас, как церковь, Господь. Благослови каждого, Боже, из нас, чтобы мы имели, Боже, как Писание говорит, рожденный от Духа есть Дух, что мы от Духа Твоего служили, Господь, что мы от Духа Твоего поступали, Боже, и делали, Господь, во имя Иисуса, Господа нашего, Боже. Спасибо Тебе, Отец наш. Аминь.